Я угадаю эту мелодию с 2 нот. Дельтаплан? Да. Так я и знал. Женщина, мне не надо столько риса. А мы столько риса не ели никогда. Вы что? Хорош. Поезд Вацлав, куда отправляется второй водитель? Повторяю. Повторяю. Принцессы не храпят, да? Сейчас мы снимем, как вы не храпите. Завтра вместе посмотрим. Сейчас. Интересно. Садись. Коль, ты чё? Чё, выспался? Коль, я чё, храпела? Нет, принцессы не храпят.